Родничок – это здорово, потому что здесь есть развлечения, здесь можно найти много новых друзей, можно ходить на спортплощадку. Родничок – это здорово, потому что можно хорошо пообщаться с многими ребятами, подружиться, найти общий язык. Классный лагерь, тут можно подружиться, попить, у костра поговорить. Родничок – это классно, потому что можно найти новых друзей и можно тут хорошо покушать. И очень весело. Родничок – классный лагерь, потому что тут хороший воздух, прекрасная вода и очень хорошая природа. Родничок классный, потому что тут можно найти очень много друзей. Родничок это здорово, потому что каждый день проходит много классных развлечений и квесты. Родничок это здорово, потому что тут можно найти много друзей. Родничок это здорово, потому что здесь можно весело провести время и участвовать в разных конкурсах. Родничок это здорово, потому что здесь очень хороший вожатый и воспитатель. Родничок это здорово, потому что здесь можно поиграть в футбол на спортплощадке и со всеми посоревноваться. Родничок это здорово, потому что здесь очень много крутых развлечений, можно хорошо покушать и хорошо отдохнуть. Родничок это здорово, потому что здесь можно найти много друзей, но каждый день классы и соревнования. Родничок это здорово, потому что здесь можно поучаствовать в всяких оценках, подшутить, посмеяться, в общем, отдохнуть. Родничок это круто, потому что можно днем повеселиться, а вечером за костром это все обсудить. Родничок это здорово, потому что вожатые воспитали, никогда не добились вообще. Я здесь 6-й раз, мне очень нравится. Приезжаю я сюда, потому что здесь очень хороший коллектив и хорошие воспитатели. И вожатые даже. Я здесь 3-й раз. Я была, когда еще была помладше. А сейчас снова приехала уже в старший отряд. И здесь так же весело, как и раньше. Я здесь в 1-й раз, но мне много раз рассказывали об этом лагере. Поэтому я поехала сюда.